Фотообзорчик на Ресанта. 2000 ватт. Это чемоданчик железный к нему. Это инструкция. Подробным описанием. Вот. Так, такая вот коробочка. Мощность 2000, второй режим 1000 ватт. Тефлоновое покрытие, регулировка от 50 до 300 градусов. Так, сам чемоданчик. В комплекте рулетка, шестигранник, отвертка и перчатки. И ножницы для резки. Так, вот сами насадочки. Диаметр. Так, вот такой самый маленький. 20 миллиметров. Так, сам паяльник, регулировка, подставочка. Подставочка, конечно, лябезная. Все, всем спасибо.